Разобрал, значит, камин Сибирь 15. Ну, 2 года он по выходным зимой, ну и летом тоже, в принципе, по выходным. Ну так, летом не сильно. Зимой он кочегарился, скажем так, по выходным. Вот смотрите, выгнуло. То есть переваривал здесь, делал усиление вот полосы, приваривал еще уголок. Вот, и вот здесь тоже в этих местах уголок, чтобы не вздувалось, не вздувался вверх. Вот, фальш-стенка вот эта. Но все равно повело ее, смысла нет. Вот, значит, ну как.